Как только натерли некоторое количество стружки, вот так скатали тесто в шар, получается вот такая треугольная самсушка. Итак, друзья, посмотрите, вот такая красота получилась у тети. Сейчас соседи будут стучаться в дверь. Всем привет, дорогие любимые, самые лучшие мои подписчики и гости канала. Добро пожаловать на мой кулинарный канал. Вчера у нас в гостях была тетя. И готовила она одно из своих самых коронных блюд – самсу. Самса получается как на базаре, нежная, рассыпчатая, слоеная. Очень вкусная самса. Насколько я люблю в любых заворачивающихся изделиях больше начинку, чем тесто, в этой самсе от теста получаешь такое удовольствие, что если бы просто тесто запекли в духовке, было бы все равно очень вкусно. Однозначно рекомендую, такое тесто вы еще не пробовали. Оставайтесь с нами, сейчас моя тетя Людмила Николаевна подробно расскажет, как приготовить вкуснейшую, нежнейшую слоеную самсу. Мы начинаем! Для приготовления вкусной, нежной, слоеной самсы нам потребуется 500 грамм, здесь у нас уже просеянной муки, 300 грамм сливочного маргарина, мы берем пышку. Это не реклама, это просто чтобы вы знали, чем мы пользуемся. Он и по виду тоже как сливочное масло выглядит. Желтого цвета такой. 150 мл фильтрованной воды, прохладной. Пол чайной ложки уксуса 70%, 2 яйца, 1,5 яйца пойдет в тесто, а желток мы оставим для того, чтобы смазать самсу перед выпечкой. И 1 чайная ложка соли. Для начала берем, окунаем маргарин в муку и натираем. Маргарин должен быть из морозилки. Натираем, делая вот такую стружку. Стружку сразу с мукой перемешиваем. Как только натерли некоторое количество стружки, сразу вот так перемешиваем с мукой. Потом продолжаем натирать. Маргарин весь натерли, теперь с мукой вот так перетираем. Вот такая получается крошка. Делаем углубление. Дальше берем граненый стакан и разбиваем в чашку сначала. Значит, белок берем, а желток пока в сторону убираем. Потом мы будем перед выпечкой самсу смазывать. Желток отдельно пока убираем. Второе яйцо тоже разбиваем в граненый стакан. Получилось у нас в стакане 1,5 яйца, 2 белка и 1 желток. Разбиваем вот так вилкой желток. Здесь не уйдет. Наливаем 150 мл воды, 1 чайную ложку соли. 1 чайную ложку соли без горки и пол чайной ложки 70% уксуса. Все хорошо перемешиваем. И заливаем в тесто в углубление. Замешиваем тесто. Сильно не будоражим, да, его? Нет. Сильно не вымешиваем, вот такими аккуратными движениями. Вмешиваем яйца с водой в муку с маргарином. Вот такими аккуратными движениями. Вымешивать так, как мы месим тесто на пельмени, не нужно. Нам нужно, чтобы консистенция крошки сохранялась. Наша задача сейчас соединить жидкие ингредиенты с сухими. Вот так соединяем жидкие ингредиенты с сухими. Собираем тесто в шар. Но не вымешиваем, как на пельмени. Собираем в шар, то есть тесто должно сохранить вот эту рыхлую структуру. Вот так скатали тесто в шар. Тесто мягкое, посмотрите, палец проваливается. Но при этом тесто не прилипает к рукам. Вот такое тесто должно получиться. Сильно мы его не вымешивали, собрали просто все эти крошечки в шар. И вот получилась, структура получается вот такая рыхлая. Тем самым у нас получатся слоеные самсушки. Убираем теперь тесто в пакет и в холодильник. Минимум на 4 часа. Лучше, конечно, это делать заранее. Если вечером сделали, то утром можно выпекать самсу. Если сделали утром, то выпекаем вечером. Но минимум на 4 часа убираем в холодильник.
Тем временем, пока у нас тесто отдыхает в холодильнике, мы займемся фаршем. Для фарша нам потребуется 700 грамм мяса. Мясо мы стараемся брать довольно жирное. Вот такой кусок у нас мяса. Мы берем свинину, можно брать говядину, индейку. Какое мясо у вас есть под рукой, что вы больше любите, то и берите. Идеально сюда подойдет еще и баранина. Будет очень вкусно. 700 грамм мяса у нас и 350 грамм лука, а также специи. Специи тоже по вкусу. Мы возьмем сегодня пол чайной ложки кориандра, 1 чайную ложку зиры, соль по вкусу и пол чайной ложки черного перца. Мясо сначала порежем пополам, чтобы легче было резать. Затем нарезаем на пластинки. До 5 миллиметров. Стараемся резать как можно мельче. Затем пластинки нарезаем на полоски. Вот так. А затем поворачиваем вот так и полоски нарезаем на кубики. Получаются такие мелкие кубики. Вот такие мелкие кубики у нас получаются. Так нарезаем полностью все мясо, затем покажем, что делать дальше. Итак, друзья, мясо тетя нарезала. Посмотрите, какая красота уже получается. Пока убираем в сторону. Далее лук. Лук нарезаем мелкими кубиками, как на пельмени. Сначала на полоски. А затем вот так мелким кубиком. Вот так получается мелко нарезать лук. Сейчас нарежем весь лук, затем покажем, что делать дальше. Итак, лук тетя нарезала. Теперь отправляем в чашку мясо. Слегка перемешиваем. И добавляем специи. 1 чайную ложку зиры нужно вот так перетереть. Далее соль по вкусу мы кладем 1,5 чайные ложки. Пол чайной ложки кориандра, пол чайной ложки черного перца. И хорошо все перемешиваем. И у нас оказалось все-таки не очень жирное мясо, поэтому мы положим буквально пару столовых ложек растительного масла. А также для того, чтобы фарш вот так красиво у нас блестел, мы кладем 2 столовые ложки масла растительного. И все тщательно перемешиваем. Итак, фарш тетя уже сделала. Теперь накрываем пищевой пленкой и убираем в холодильник, ждем, когда охладится полностью тесто. Итак, друзья, у нас прошло 4 часа. Тесто полежало в холодильнике, затвердело, такое стало холодненькое. Делим его на 3 части. Вот так. 2/3 части опять убираем в холодильник. А с одной частью будем работать. Формируем вот такую колбаску диаметром примерно 4 сантиметра. И нарезаем на порционные кусочки. Примерно по 1,5 сантиметра шириной. Вот так. Присыпаем мукой. И из каждого кусочка формируем вот так лепешку. Приплюскиваем ладошкой. Получилось у нас 8 вот таких лепешек. И теперь раскатываем. Раскатываем не сильно тоненько. Примерно по 2-3 мм толщиной. Вот так. Далее берем фарш, в центр укладываем фарш и залепляем треугольником. Вот так. Вот такой треугольник формируем. Переворачиваем и вот в таком виде отправляем на противень, застеленный пергаментом. Еще раз показываем. В центр укладываем фарш. И вот так от середины вперед сначала
потом от середины вправо и влево. Получается вот такая треугольная самсушка. Тщательно защипываем и переворачиваем. Вот такая красота у нас получается. Итак, друзья, посмотрите, вот такая красота получилась у тети. Она уже вылепила все самсушки. И теперь, помните, у нас оставался желток. В этот желток добавляю небольшое количество воды, а то иначе нам не хватит одного желтка на все самсушки. Вот так хорошенько размешиваю и промазываю каждую самсу, чтобы после выпечки самса у нас красиво блестела. Вот так. Вот такая, друзья, красота у тети получилась. Сейчас мы это все аккуратно переложим на пергамент. В нашем случае это силиконовый коврик. И отправляем в заранее разогретую духовку до 200 градусов минут на 40. Друзья, посмотрите, вот такая красота у тети получилась. Выпекали мы в итоге в течение 45 минут при 200 градусов. Вы же смотрите по своей духовке, должна появиться вот такая аппетитная румяно-золотистая корочка. Запах обалденный. Сейчас соседи будут стучаться в дверь. Я всех приглашаю на мой мукбанговский канал пробовать эту вкуснятину. Ссылка на мукбанговский канал, как всегда, внизу в описании под этим видео. Ну а это видео, если вам понравилось, ставьте нам, пожалуйста, пальчики вверх, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, нам очень приятно с вами общаться. Это мотивирует снимать для вас еще больше вкусных и интересных рецептов. Огромное всем спасибо за лайки, за комментарии, за пожелания, а также всем спасибо за просмотр, всем пока-пока, приходите еще, увидимся завтра.